экстренное сообщение нашего выпуска. 평안북도 철산군 소일 위성 발사장에서 Паганыч, искупавшись в бассейне и откушав спелого, только что собранного, мягкого, утреннего, молочного творожка, начесывая всенародно любимую плешку, подумал, а не замахнуться ли нам на самого товарища Станиславского. Сказано, сделано. Усач, роняя тапки, так и драпанул устраивать очередную развлекуху для старика. Ну действительно, проблем-то более и нет, а то, что все сыпется и народ без соли доедает, да пес с ним потерпят. Ну и по обычаю, как и любая прогулка Кальсонного, для добропорядочных самаритян сие событие превратило их жизнь в сущий ад. Вот попёрло так попёрло. Например, ради поездки Кальсонова в Авгик перекрыли Садовое кольцо и проспект Мира. Далее более студентам отменили фестиваль и занятия, а чтобы те особо не возбуждались, ведь сам Вова Ватно-Солнышко решил их посетить, что 20 лет, не щадя живота, да галерными веслами и выгребает закрома родины. Я пахал как раб на галерах с утра до ночи. И делал это с полной отдачей сил. Как это ни странно покажется, они не публикуют недостоверную информацию об офшорах. Информация достоверная. Но им в голову не могло прийти, что тот же Сергей Павлович Ралдугин, о котором идет речь, что он мог додуматься до того, чтобы все заработанные там деньги направить на приобретение музыкальных инструментов. У Сергея Павловича уже ничего нет, потому что он на приобретение этих инструментов истратил больше денег, чем у него было. И остался должен даже тем структурам, тем фондам, через которые он это покупал. Трепло! Так вот, товарищи, студентам Вовик подготовил специальный сюрприз. Автозак с гопгвардией, да заклеил все окна до двери лифта. Ибо чует титька тараганья народную любовь, что куда ни приедет, словно по волшебству, все превращается в закрытую зону. Даму хочет с вами поздороваться. Это автор шапокля. Я в соседнем дворе живу. Чудится, товарищи, словами не описать. Весь день там и тут по углам шарится полиция, кинологи, да с ёперным театром ФСО. Все выглядывают да вынюхивают. Пойду, думаю, специально вынесу мусор. Иду, подходит солдатан бригаден с бабакой. Подозрительно обнюхали, пощупали, аж гордость берет. Напомню, в ГИК празднует столетие, а посему в честь приезда офшорного всем студентам и запретили входить в основное здание, окружив его по периметру. А вчерась во дворе в ГИКа весь вечер разгружали железные ограды, дабы отгородить всегалактического старика решетками от народа. Вот так отпраздновали, разогнав пинками студентов и рассадив по кругу трутинскую номенклатуру. И под глубинное погружение в сакральные чресла старика всей чудной компании и нализывали дружно смердящую скрепами нафталиновую точку Паганыча. Ну а тот, дюже взбодрившись, залезали-то до дыр, тыр-тыр-тыр, да и чего иного от них всех ждать. Там же у каждого на лбу написано «Холопы». Вы меня спрашиваете разрешение? Я за. Я не понимаю, в чем проблема. Проблема в том, что сейчас как бы именно конкретно этот нюанс он не учитывается, его важно учитывать. Не дает. Ну, типа того. Ну, попросим Владимир Сергеевич, раскошельтесь, пожалуйста, на суточный. Меня поражал всегда уровень компетенции Владимира Владимировича на этих своих совещаниях, когда он вникает в эти все вопросы. Вот. Но тут мне все равно кажется, главное не перегрузить чуть-чуть. Я доложу вам ситуацию, там какие могут быть механизмы. Я готов отдельно доложить. Может пролонгироваться из года в год решением министра как исполняющий обязанности ректора, либо перейти на должность президента. Ну, это понятно. А до какого возраста пролонгироваться? Пролонгироваться он может бесконечно. Вот так, да? Да. Это будет... Владимир Петрович, вопрос решен. По поводу второго высшего бесплатно. Я
услышал, что вы сказали, да? Значит, мы этот вопрос решим. Решим его или путем увеличения количества грантов, существенным увеличением, или снятием этих ограничений по второму высшему бесплатно. Что может быть без... Значит, Это вам не Манский, который ко всем чертям и послал всю енту крепостную ватно-смердящую комарилью. Согласись, что вся последняя конструкция, которая продолжается там до сих пор, 20 лет, да, это бесконечное ухудшение человеческого материала в стране. Телевидение, прежде всего, которое нажми на кнопку, получишь результат, скажи букву А и получишь миллион, да? Не надо трудиться, не надо работать, не надо учиться, не надо ничего. Ну а Пынька, обласканный тлетворными речами, потребовал создать для него и мощный шедевр. Не ссы, кабай, будет тебе шедевр очередной от киностудии «Союз мультфильм». Будешь опять весь мир 8-битной ракеткой пужать. В то время в Поганушке цвет радуги посчитали дюже тлетворным и в будущем, думаю, вообще запретят. Так вот, охранка в Петербурге заставила снять хозяев квартиры занавески, расценив их пропагандой. Вот попёрло так попёрло. Ибо так и появился первый в Россиюшке стукач, скрипыш, которого и совратили сами шторы. И тот тук-тук, кто там, правильно обратился в охранку ПЧХ жалобой на то, что в одной из квартир на окнах висят радужные шторы. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, товарищи, срочно предлагаю запретить вообще всю енту тлетворную радугу, а на всякий случай и подозрительный цветик-самоцветик. Ну а также предлагаю запретить и враждебный истинному пуговицу Skittles. Не пущать, все запрещать, ибо лишних хромосомца дюже пучит. И вообще, к чему это они там призывают? Попробуй радугу верхом на радуге. На какой такой радуги? Снимок чужого окна скрипыш Василий опубликовал в соцсетях еще 5 октября и возмутился товарищи пропагандой нетрадиционных ценностей. Почему это я, скрипыш Василий, должен объяснять своему чаду, что это и почему ента висит на окне? Доколе возмущался скрепный мужичок. На что охранка ПЧХ срочно провела оперативную проверку, ибо, как оказалось, смердящая скрепа Ивана настолько хрупка, что ее в раз и может разрушить сама радуга. Между тем, настырный скрипыш Василий так и добился своего, и тлетворные шторы героически сняли. Веселится и ликует весь народ. Жители Байкала, что давеча установили бюстик Трутину, которому и жаловались на свои проблемы, так и разнесли его в пух и прах. Вот попёрло так попёрло. Ибо что-то как-то сия метода не работала. Ну а бюстик вождя категорически отказывался исполнять их желания. Товарищи, даю подсказку. Поймите, гипсовый бюстик Поганычу как-то не по феншую, а посему только из золота отливать. Клянусь, Поганыч вас точно тогда услышит, и как только так сразу и начнет желание исполнять. Веселится и ликует весь народ. Правда, если до этого предприимчивые хроняки не утащат того на цвет мед, ибо могут. А это просто вишенка. Семейка Бобровых запустила в телеге свой канал, дабы восхвалять себя любимою. И вот что Сальмонелла от имени медиатехнолог пишет. Ента тлетворная BBC опубликовала список 100 самых влиятельных женщин мира, в котором единственной россиянкой стала Любовь Соболь, не сумевшая даже собрать подписи на выборы в Мосгордуму. Ха-ха-ха. Тогда как в список не вошли такие значимые для Россиюшки и всего мира женщины, такие как женщина в красных и Эльвира Набиуллина, и сама Маргарита Сальманян.
Это, пожалуй, все, что вам нужно знать о BBC. Да, вот же непруха. Все галактическую державу, лучших ее людей, мир нагло не хочет замечать. Компрессоры отключили, в список не включили. Беда, беда. Весь покрытый скрепами, абсолютно весь. Мордор невезения на планете есть. Там живут несчастные люди-дикари, на лицо ужасные, жадные внутри. Что они не делают, не идут дела, видно, не по-скрепному их мама родила. В список не включили, санкции ввели, плачут Богу молятся люди-дикари. Не остался в стороне и вечерний помет, брызжа слюной на новость, что Любовь Соболь включили в список 100 влиятельных женщин мира. Корчась и шипя в микрофон, тот злобно рычал: Как это вообще может быть? Да кто она такая? Да кто ее вообще знает?» Возмущался лакей. Когда в Думе столько достойных, истинных пугабик, таких как Поклонская да Яровая. Кстати, хорошая новость. Вовсю уже готовят листовки с особо вкусными цитатами из программ Володеньки. Вот попёрло так попёрло. Где он мужественно, не щадя живота, и поливает грязью Запад, всячески хает его, да пужает им хороняк. Ну а листовки распространят среди жителей у самого озера Кома, чтобы знали добропорядочные итальянцы, кто есть ху. Готовься, Володенька, тоби корочун, ибо за свою ложь и лицемерие надо отвечать. Да, Володенька, надо отвечать. А посему забудь о загранице, ибо, как ты там говоришь, Запад зло, дави хавку, и вообще он твоих надежд не оправдал. Колыма, новая твоя земля обетованная. А посему так и вернем, товарищи, Володьку взад. Колыма.